Курській області є влучання в частину військову 13830. Давайте подивимося, далі проговоримо. Авіотехнічна база. Там і велика кількість техніки знаходилася. Можливо, якісь і самі літаки. Ну, от загоряння влучання є потужні. Это уже подтверждение выполнения боевой задачи, которую выполнили наши вооруженные силы Украины. То есть действительно было отслежено большое количество техники и аэродромно-технического оборудования в одном месте. То есть россияне компактно расположили. Естественно, туда пришли наши дальние средства поражения. Уже есть подтверждение и в том числе спутниковые снимки, которые показывают ну, серьезное возгорание и серьезное поражение этой техники, причем это примерно на одну авиабозу, ну, грубо на один аэродром. Можно сказать, что в ближайшее время как минимум один аэродром у россиян будет в таком режиме нефункционала. Отсутствие аэродромно-технического оборудования, машин заправки, воздуха, кислорода, топлива, электроподачи, то есть это как раз выводит из строя практически всю базу. Даже полоса целая, то есть, ну, ее можно будет использовать только в качестве запасной при аварийных каких-то посадках, не более того, пока они снова полный весь комплект, весь пул аэродромно-технического оборудования не соберут и не развернут, не развернут эту базу. Почему нам очень важно, очень важно получить добро на работу дальними средствами американскими, европейскими на в глубину российской российской территории. Причем 300 километров мало, нам надо работать где-то до 1000 километров, то есть э, в ожидании по крайней мере передачи нам джазмов ракет крылатых для F-16 э, с дальностью 950 километров. То есть вот 1000 километровая зона э, должна быть э, под, по, под полным и постоянным огневым контролем наших дальних средств поражения именно в аэродромной, то есть по аэродромной структуре не дать возможности россиянам использовать самолеты так, как они это делают сейчас, то есть с подлетным временем там 15-30 минут. Надо нам для того, чтобы подготовиться и уничтожать российские самолеты, надо подлетное время авиации хотя бы в районе часа полутора, то есть вот за дальность тысячу километров, если вынести российские аэродромы, российские самолеты, у нас будет это время для подготовки. Как мы их подготавливаемся, когда идут ту-95. То есть мы прекрасно понимаем, сколько они взлетают, какое подлетное время, рубежи пуска, рассчитываем работу наших систем противовоздушной обороны и готовимся сами. То есть личный состав и гражданское население подготавливается, допустим, к заходу этих ракет практически плюс-минус полчаса. Это можно определить. Вот так же да, надо довести в таком режиме довести работу российской авиации до хотя бы часового или полуторачасового лага по времени на подготовку для ее противодействия. Почему? Потому что если всего лишь 15-30 минут подлетное время, очень сложно подготовить Комплекси розвернути ПВО і підготуватися свій самий ну, От, власне, власне, згадали про глибину удару по території Російської Федерації. Держдеп сказав наступне, пане Романе, що вони дозволять бити глибше ніж на 100 кілометрів на територію по території Російської Федерації, якщо раптом Росія розширить фронт, тобто, якщо Росія не розширить фронт, то ми вам не дозволимо бити по дислокації авіації, яка дня скедуя Кабы и в том и іншие авиабомбы по Украине. А так как россиянам нечем расширять фронт, вот просто нечем на данный момент. Они а тот участок фронта, который э, да, усилили и расширили, они даже его удержать не могут в районе Харькова, то, естественно, никто нам не это Это нас э, так мягко послали по курсу русского корабля. Э, это сопляжурная администрация, Белодумовская, Байденовская. То есть, скорее всего, это либо Салливан, либо. Бернс нам такую весточку принесли, договорившись с Путиным о нерасширении фронта. Да и нечем ему расширять. То есть нет резервов, нет дополнительных средств. Они, еще раз повторюсь, усилить Харьковское направление не могут просто нечем. Потому понятное действие наших забугорных партнеров, в принципе, ожидаемое. То есть почему ожидаемое? потому что есть определенные, мы это четко понимаем, есть определенные договоренности у Вашингтона с Москвой, у Белого дома, с Путиным, если так по-конкретнее, Белый дом это Байден, через Бернса, через Салливана, через кого-то там еще, но есть определенные договоренности о сворачивании нам действий, о завязывании нам рук. То есть нам одну руку как минимум связывают, одной можно работать. Один глаз закрыли, вторым смотрите. Ну вот примерно такая сейчас война. Это, это проблема всех народов в мире, которые связываются и закладываются на Белый дом. Или как минимум на вот эту байденовско-обамовскую администрацию. Пока она не уйдет, мы будем бороться со связанными руками, с закрытыми глазами. Потому что они до этого договариваются с россиянами. Им надо завершить сделку так называемую. То есть то, что в 2014 году продал Байден и Обама Крым, Донбасс. Сейчас им надо ее завершить. Понимая, что они могут слететь с управления процессами в Белом доме, им надо ее завернуть, чтобы Путин не потребовал обратно то, что получил Байден в 2014 за Крым и за Донбасс. И это тоже, понимают все, прекрасно. И Обама, естественно. Это одна администрация. Бернцы, Салливаны, это вся одна шайка То есть вот такое сворачивание нашей деятельности, невозможность работы. Почему? Потому что ну, есть логика определенных процессов. Нам разрешают работать по Крыму. Да, мы работаем атакамцами 300-километровыми по Крыму, но Крым – украинская территория, Крым – это украинский полуостров, но с точки зрения российской конституции они же ее внесли к себе. И в принципе реакция это одинаковая, что на удары по Белгороду-Курску что на ударе по Севастополю и Керчи, по большому счету у россиян. Потому единственное логическое, логическое объяснение тому, что нам не дают возможности работать по Курску, Воронежу, Ростову, это только договоренности с Белого дома Байдена через кого-то из своих там наушников договоренности с Путиным. Другого варианта просто не существует. То ни, от, ни от другой логики Ні одна друга позиція під логічські розслідування попадає пане Романе, якщо говорити про підтвердження знову -таки, влучань по Криму точно відомо, що от ми з вами вчора говорили. Влучання відбулися в базуванні біля Севастополя. кажуть самі розмі, біля військової бази, де зберігали росіяни немалу партію шахедів. Но это уже подтверждение произошло, это то, что мы с вами говорили. Мы можем одну и ту же, в принципе, действие два-три раза повторять. Почему? Потому что есть сначала первое действие, которое не подтвержденное, то есть намерение второе, это уже идет определенное фото, видео, определенная фиксация, а третье это уже реальное подтверждение генштаба. Так вот уже прошло подтверждение генштаба о том, что был нанесен авиационный удар, скорее всего, скалпами или стормшеду, раз авиационный, значит, у нас пока только две ракеты, которые могут доходить до центра Крымского полуострова. То есть нанесен авиационный удар либо французской, либо английской ракетами и уничтожена база хранения боеприпасов и, скорее всего, шахедов. Почему? Потому что за ними сейчас идет такая реальная охота наших партизан, нашей разведки а после этого идет целеуказание и выполнение боевой задачи. Вот как горело, это видно, то есть это как раз то фотоподтверждение. Потому можно сказать, что наша авиация, наши летчики в очередной раз отработали на отлично. Плюс разведка, то есть летный состав, естественно, работает по целям, которые дает разведка.